Друзья, всем привет! Приехали снова на Ингаду сегодня пробовать ловить налима. Поставили 4 жерлицы. Вот одна уже сработала, не успел включить камеру. Поймали одного налима, чуть позже покажу его. Будем пробовать сейчас ловить его на стук. Глубина здесь небольшая. Днем погода была теплая, плюсовая температура. Думаю, что должно на него повлиять уже. Сегодня плюс был? Плюсовая, ну, плюс 1 градус был. Так подтаивает уже все. Налим-то наоборот холодно надо. Ну, посмотрим да? сегодня, Посмотрим. как результат. Одна жерлица сработала сейчас. Может еще какие-нибудь сработают. В общем, будем посмотреть. Не можете, сработают. Это значит может. Так, ну будем выключать свет, потому что при свете его ловить бесполезно. Пробовал уже и со свечкой, и с фонариками, с разными поклевок нету. Поэтому будем ловить в полной темноте. Кстати, у меня тут непонятно, то ли камни, то ли песок какой-то. Не чувствую совсем. Не чувствуешь удары, но... Пока. Не, у меня что-то стучит. Так, вот здесь песок, точно. Так, вот здесь что-то какие-то камешек есть. Будем сначала где стучать. Что, выключаем? Да, все, выключаем свет. Будем Теперь пробовать. где он выключается? Вау, чуть не развязался. Не хватало, чтобы он упал. Нам это вообще не надо. Включено. Сергей вытащил уже налимчика. Только свет выключили, сразу поклевка. Но только-только вырубили, сразу вот такой вот небольшой налим попался. Пойдем. Покажи. Ну, опускай. Что, отпускаем или что? Не, берем. Куда? Самое жарить? Я тоже так думаю. Так, а ты далеко тряпку-то убрал? Нет, вот она. Снова у нас поклевочка на жерлицу. Нет, левее надо, вон она. Сергей мастерски его вытащит оттуда. Ну или не вытащить. Должен вытащить. Пока что не мотает. А нет. Вытягивает леску помаленьку, да. Так а там течение же. Не торопись. Вот сейчас потихоньку-то подергает, ты почувствуешь поклевку. Я чувствую его, вот он. Вот сейчас он подергает. Ты чуть-чуть попробуй О, пошевелить. смотри, видишь, тянет. О. Пошла разводка. Попер куда-то. Мотает. Так, ну что, будем пробовать. Ты сейчас, ну ты зря так отпускаешь. Ну ладно. Есть что-то небольшое. Ну, заглотил опять. Ох ты, ох ты, ох ты, ох ты. Нет, не заглотил. Мелковатый. Мелковатый, но налим мелковатый, заглотил в принципе не сильно, поэтому выжить должен. Такой вот налимчик. Налим мелковатый, отпустим. Будем отпускать. Иди в одну стихию. Все, уплыл. Так, сейчас наживим Будем нового ждать кальяна покрупнее. и пойдем проверять остальные жерлицы. О, какой мелковатый голяшка, мы его, наверное, оставим. Кстати, у нас голяны заканчиваются. Но. Не, хватит, можно маленькие кусочки-то нацеплять. Там же лишь бы запах шел. Да, я тоже, кстати, подумал. Лучше через жабры не стал его одевать. Его можно на 4-5 кусков резать. Маленькие олески, конечно, вымотал, как в последний раз. Так, что тут у меня получилось? Всё. На дне. Так, ставим
жерлицу. Опять вторая поклевка сегодня уже. Вот две лунки один рядом. Налимчик. В одной клюет, в другой нет. У меня пока ни одной поклевки не было. Хотя вот между лунками сколько здесь расстояние? Сантиметров 70-80. Да поменьше, наверное, даже. Вот такой вот налимчик. О, так наживы-то нету. Кого? Ну, может, и подходил. Слетела наживка. Вот сейчас прямо почувствовал, он в камень упал. Так, проверим жерлицы сейчас. Да, пока свет Посмотрим, включили. пока свет включен. Так, здесь тишина. Там тоже странно, тишина почему-то. На жерлицу пока больше поклевки нету. Одного налима поймали на жерлицу, и вот уже двух на удочку. Прошу, да там туда не надо сходить посмотреть, а вот там, возможно, флажок вылетел. Время 21 час 36 минут. Температура минус 7 градусов. Ага. 21:30, минус 7. Ловим дальше. Итак, по итогу у нас сейчас 2 поклевки на удочку и 2 поклевки на жерлицу. Все поклевки реализованные. Пока что посидим, подождем еще. Половим, посмотрим. Непонятно, что там под лункой, то ли камни, то ли какие-то песок. Не могу разобраться. Ну, вот этот. Опа, думаю, что? Опять. Конечно. Кто бы закрыл двери-то? Ну что ж, ловим дальше. Выключаем свет. Пробуем ловить. Ой-ой-ой. Вот горит. О, прусик-то как здорово. Ой, Крутит. надо на камеру видно, напугали, наверное. Перестал крутить. На, всё. Так, сверху. Так, ну сейчас Александр будет пробовать подсекать. Надеюсь, это не тот же налим, которого мы отпустили чуть ранее. Так, ну что, как, чувствуешь что-нибудь? Че? Бросил. А пока не торопись. Вот еще возьмет. А? Напугали, наверное. Крутил-то здорово. Но... Во-во-во-во. Че, есть? Да не знаю, да там дергает что-то маленько. Все на дне. Не пойму, что-то. А? А, ты отпусти, она в этот, на дно лягет.
В общем, время 12 часов. Поклевок больше не было. Наверное, уже в течение часа. По итогу у нас 3 налима. 2 на удочку поймано, 1 на жерлицу и одного отпустили небольшого. Будем закругляться помаленьку, собираться домой. Завтра на работу вставать рано. Поэтому, наверное, поедем. В общем, всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, те, кто не подписан, ставьте лайки. Будет еще много видео выходить интересного. В общем, всем пока.